понедельник мы опять решили попускать пузыри в Нижнем Новгороде у поющего фонтана. Хорошо так попускали, но я все-таки решил ехать дальше, потому что звоночки продолжаются. До этого мы пускали, какая-то женщина подошла, давай в полицию на нас заявлять. А сейчас подошли какие-то цыганята, сделали ей нагон на руке. А они мне говорят, давай, брат, еще нам сделай. А я говорю, какой, я говорю, вам брат? Я говорю, я дедушка, а этим пацанам лет по, не знаю, по 10, по 12, наверное. А другой, самый младший, ко мне по 5 лет, давай, брат, сделай мне еще, я не могу, брат. Я говорю, ну, отойдите, подумайте, это самое, как со старшими разговаривать. Так они, смотрю, у меня своровали у меня, Владимир, волшебную мою трубку черную, и давай, сами пытаются сделать себе волшебный огонь. Они не знают, как нужно с ней обращаться. И просто пену пытаются зажечь зажигалкой, блин. А я им еще говорю, вы, говорю, плюньте, а потом зажгите. И они на меня так смотрят, и я понимаю, что они серьезно рассматривают этот вопрос. Ну вот, короче, этот звоночек тоже. Мне было немножко неприятно. И я стараюсь чувствовать, что нужно делать. Если что-то происходит, надо что-то предпринимать, не ждать. Дальше будет ситуация ухудшаться. И я заработал там, что там, 2000 нам дали, положили нормальные люди, да, ну, люди хорошие положили, 2000. И мы на эти деньги заправились и поехали на Владимир. Ой, я так все-таки, мне понравился Нижний Новгород, мне так понравились там люди. И я на обратном пути сюда приехал. Когда превратится в притон твой дом? Что ты будешь делать, когда твой город превратится в Содом? Что ты будешь делать на пепелище этих миров? Под ищущей пищей стаи ворон, среди потерявших кровь рабов и воров. Ты будешь играть на флейте, ты будешь играть на флейте, ты будешь играть на флейте. Когда ты будешь босым и нагим, перед входом в дым, открой сим-сим. Здесь был дом, но ему не хватило воды. Что ты будешь делать с этой
Он умеет. То, что никто не умеет. Он умеет обниматься со всеми. Давай, дорогой.